первый день международного турнира по боксу памяти Макара Мазая в ринге вели бои украинцы, россияне, казахи, туркмены и американцы. Конкуренция, как всегда, была достаточно высокая. С первого дня уже очень плотные, хорошие бои. Да приехали э, боксеры хорошие, приехали к нам американцы, но На, они, как мы понимаем, они э, сборники Америки, они так говорят. Ну мы посмотрим, как они будут тут боксировать. У нас здесь боксирует сборная страны, тоже двух, два состава. Будем надеяться, что наши сборники будут сильнее американских. В стартовый день американцы провели два поединка. В весе до 75 килограммов Родригес Лишон уступил дорогу россиянину Давиду Арустумяну. А вот в категории до 62 килограммов Кларк Джементрей без проблем добился победы над туркменом Мураджем Дамикбаевым. Мариупольцы трижды сражались в ринге. Сначала провел поединок Василий Рыбалко. В весе до 64 килограммов наш боксер с большим трудом заставил капитулировать дончанина Богдана Ямненко. Соперник был техничный, довольно -таки, я с ним уже встречал. Но тем не менее он тут мне поднес сюрприз. Тяжелый бой начинать всегда тяжело. Думаю, дальше будет больше. Родные стены помогли, выиграл. Спасибо. Брат Василия Эдуард тоже отметил начало соревнований победой. В категории до 69 килограммов он добился успеха в бою с Артуром Гасановым из Донецком. К этому турниру братьев рыбалка готовил известный мариупольский боксер Давид Табададзе. А вот Владлену Бойко не повезло. Мариуполис проиграл бой казаху Абылхару Шигелаеву. Борис Яковенко, Виктор Сорокин, Франционная программа «Зеркало».